вам точно говорим Учим сказки, песни, танцы Никогда мы не грустим За день до своего рождения ребенок спросил у Бога, Говорят, завтра меня посылают на землю. Как же я буду там жить? Ведь я так мало и беззащитен. И Бог ответил. Я подарю тебе ангела, который будет ждать тебя и заботиться о тебе. Тогда ребенок задумался, а затем сказал снова. Здесь на небесах я лишь пою и смеюсь. Этого достаточно мне для счастья. И Бог ответил. Твой ангел будет петь и улыбаться для тебя. Ты почувствуешь его любовь и будешь счастлив. О, но ну как я пойму его, ведь я не знаю его языка? Спросил ребенок, пристально глядя на Бога. Бог улыбнулся и ответил: Твой ангел будет петь и улыбаться для тебя. Ты почувствуешь его любовь и будешь счастлив. А что мне делать, если я захочу обратиться к тебе? Бог мягко прикоснулся к детской головке и сказал: Твой ангел сложит твои руки вместе и научит тебя молиться. Затем ребенок спросил. Я слышал, что на Земле есть зло. Кто же будет оберегать меня? Твой ангел защитит тебя, даже рискуя собственной жизнью. Мне будет так грустно, так как я не смогу больше видеть тебя. Твой ангел расскажет тебе обо мне все и покажет путь, как вернуться ко мне. Так что я всегда буду рядом с тобой. В этот момент на небесах царила тишина. Но с земли уже стали доноситься голоса, и ребенок в спешке спросил. Мне пора на землю, но я не знаю имени своего ангела. Его имя не имеет значения, ты будешь просто называть его «мама». Друзі, ви вже, мабуть, зрозуміли, що темою нашого випуску стала мама. Наші найніжніші, найвідповідальніші, веселі та красиві матусі. 10 травня вони святкували свій день. День матусі. А вже 1 червня ми всі будемо дякувати нашим мамам за наш день, день захисту дітей. І ми вирішили на межі двох свят подякувати нашим мамам за все, чому вони. Тішить нас щодня. За любов та ласку, за красу та ніжність. За наш захист від усього зла та біди. А наші друзі з центру Юла підготували нашим матусям вірші. Причому кількома мовами. Послухаємо! Чукіпа! Мова. Моя мама сама краси!

Самая и мама, красивая. Мама моя, мама я увидит, все услышит, только мама едет, она всегда нужна мне она, кто она? это не чужая, это мамочка моя. Нельзя поколкую маме, мы любим ее как хорошего друга, за то, что у нас не все что за то, что когда нам приходится тупо, мы можем ровно родного плеча. Когда все птицы песни мне пела, и теплую рукой укрывала меня, ангелом и душа моя летела до встречи белого дня, и сейчас моя нежная мама, ты знаешь, любви не тая, что моя нежная была. Веселий добре. А що Хорошие. Самая красивая мама у меня. чуки мене. Проти настала черга для традиційного конкурсу від кінотеатру Сапфір. Цього разу ми задамо таке завдання. Приходьте до центру ЮА та розкажіть віршик про матусю. Той, хто першим встигне завітати за адресу вулиця Шевченка, 2А та красиво розповісти віршик про найкоханішу людину, отримає два подарункових білети у кіно успіхів вам. А ми будемо з вами прощатися. Будьте сухняними та здоровыми. Бережіть, Бережіть своїх матусь! куча но всем уже давным давно известно что мне одной играть довольно скучно и совсем совсем не надо мне признаться папе с мамой Что иногда бываю я, конечно Немного непослушна и упряма Точно говорим, учим сказки, песни, танцы, никогда мы не грустим.